Сегодня мы поговорим о хроническом кашле. Формально хроническим называется кашель, который продолжается больше 8 недель. Но в реальной практике приходят пациенты, которые кашляют много месяцев, а порой и несколько лет. Тема эта для меня близкая, потому что уже более 20 лет назад в своей кандидатской диссертации я попытался определить те причины, которые могут стоять вот за таким синдромом хронического кашля. Итак, какие это могут быть болезни? Нужно разделять два варианта кашля. Первое – это кашель с мокротой. Если есть мокрота, то тогда совершенно точно имеет место воспаление в дыхательных путях, в бронхиальном дереве. Среди наиболее частых заболеваний, сопровождающихся выделением мокроты, это хронический бронхит, это бронхиальная астма, это хроническая обструктивная болезнь легких. Воспаление при этом разное. При астме это аллергическое воспаление, воспаление, в котором участвуют особые клетки, эозинофилы. При хроническом бронхите и при хобл это, как правило, воспаление, которое вызвано длительным вдыханием тех или иных раздражающих веществ, либо табачного дыма, либо каких-то взвесей. Часто это больные, которые работают во вредных производствах. Ну, бывает еще кашель с мокротой инфекционного происхождения, там, где причиной воспаления в бронхах является инфекция. Как разобраться, что стоит за кашлем с мокротой? Нужно сделать несколько исследований. Очень важным исследованием является цитологический анализ мокроты, его иногда называют общий анализ мокроты. При этом определяются те клетки, которые являются основными воспалительными у данного пациента. И уже по этому анализу можно примерно сказать, какая болезнь за этим стоит. Но, к сожалению, не всегда. Следующее исследование, которое очень важно при кашле с мокротой, это посев мокроты. Потому что бывает, что инфекция поселяется в бронхиальном дереве и может жить там довольно долго. И это непростая инфекция, которая чувствительна к обычным антибиотикам. Это могут быть такие возбудители, которые образуют биопленки. Вот те структуры, покрывающие бронхи, в которых они недосягаемы для антибактериальных препаратов. А бывает еще грибковая флора, которая тоже очень любит дыхательные пути, особенно там, где есть дефекты бронхов. Это бронхоэктазы, либо у больных с ослабленной иммунной системой. Понятно, что обязательно оценка структурной и функциональной возможности легких. Как оценивается структура? Ну, самый современный метод – это компьютерная томография грудной клетки, которая очень часто дает нам ответ на вопрос, что это за заболевание, или, во всяком случае, позволяет его подозревать. При исследовании функции дыхания мы определяем, нарушена проходимость бронхов или нет. Если она нарушена, если бронхи сужены, то тут круг болезней достаточно узок. Хобл, астма, бронхиолиты. При бронхоэктазах тоже может быть обструкция. Ну и при некоторых других болезнях. То есть, если кашель с мокротой, разобраться обычно бывает довольно просто в этой ситуации. Сложнее, если кашель непродуктивный. И вот это самые сложные больные. Что может стоять за такой проблемой? Первое, что нужно узнать при длительном сухом кашле, при отсутствии изменений на компьютерных томограммах, при нормальной функции дыхания, не принимает ли пациент препараты, вызывающие кашель. Это прежде всего группа ингибиторов ангиотензин превращающего фермента. Лекарства, которые широко используются в кардиологической практике для лечения сердечной недостаточности, артериальной гипертонии. И кашель, возникающий на фоне этих препаратов, может быть весьма и весьма
существенным и в дневное, и в ночное время, и, в общем, доставлять много беспокойств больному. Но обычно прослеживается хронологическая связь между началом приема этой группы препаратов и появлением кашля. Исчезает кашель после отмены этих лекарств не сразу. Требуется обычно несколько недель, чтобы он полностью затих. Но все-таки, если ингибиторы АПФ пациент с кашлем не принимает, что может за этим скрываться? Обычно это одна из трех болезней. Первая – это так называемый кашлевой вариант бронхиальной астмы. Это особая форма этого заболевания, при котором нет ни приступов удушья, ни одышки, ни хрипа в грудной клетке, нормальная функция дыхания, но при этом в бронхах такое же воспаление, как при астме, аллергическое. Поставить диагноз кашлевой астмы не такая простая задача. Для этого требуется использование дополнительных диагностических тестов. Самым простой – это определение уровня оксида азота в выдыхаемом воздухе. Оксид азота – это маркеры эозинофильного аллергического воспаления в дыхательных путях. Вот при помощи такого довольно простого приборчика, в который больной выдыхает, на дисплее загорается цифра, показатель оксида азота. И если эта цифра больше 25-30, то весьма вероятно, что у больного имеет место кашлевая астма, и, соответственно, кашель является ее следствием. Но есть более продвинутые, более точные методы. Это так называемые бронхопровокационные тесты, когда больному дается препарат, вызывающий умеренный бронхиальный спазм. При этом на спирометрии отражается степень падения. Так вот, для астмы как раз характерно существенное падение показателей бронхиальной проходимости. При других болезнях такого не происходит. Но эти методы доступны только в специализированных учреждениях. К сожалению, в обычной врачебной практике выполнить такой тест нельзя. Вторая большая причина непродуктивного кашля – это гастроэзофагиальный рефлюкс. Это заброс кислоты из желудка в пищевод, а иногда кислота доходит и до глотки, тогда она сопровождается явлениями фарингита, сухостью в горле, раздражением, а иногда даже, бывает, попадает и в нижние дыхательные пути. Так вот, вот этот кислотный рефлюкс является второй по частоте причиной хронического непродуктивного кашля. Обычно он усиливается в горизонтальном положении, во время сна, но бывает, что и не имеет таких особенностей. Проблема заключается в том, что гастроэзофагиальный рефлюкс – это очень распространенная патология. Примерно 60% взрослого населения в той или иной степени выраженности имеют рефлюксную болезнь. И поэтому наличие кашля и одновременное присутствие рефлюкса – это вовсе не является обязательной связью между ними. У человека может быть рефлюкс, а кашель может быть совсем по другой причине. И поэтому, чтобы четко определить, зависит ли кашель от рефлюкса, назначаются препараты, понижающие кислотность желудочного сока, назначается диета с ограничением стимуляторов кислотности. И если это срабатывает, а срабатывает это не сразу, а требуется порой несколько недель для достижения эффекта, вот тогда мы бываем уверены, что это рефлюкс-индуцированный кашель. Третья причина у взрослых – это глоточный затек. Синдром глоточного затека, затека слизи из носоглотки или дрип-синдром, как это называется в англоязычной литературе. Это самая частая причина кашля у детей. У взрослых это третья по частоте причина, но тем не менее встречается отнюдь нередко. И эта проблема не пульмонологическая. Кашель реактивный. Это раздражение рецепторов в области глотки, в области гортани, иногда чуть глубже, в трахее. Это даже не столько вот такой яркий кашель, сколько вот такие перхающие кашлевые движения. Обычно усиливается он в горизонтальном положении, в положении лежа на спине. Человек часто вообще ощущает присутствие слизи в своей носоглотке. И требуется в этих случаях, конечно, помощь оториноларинголога. Они не всегда
с нами комплаентны. Бывает так, что они отрицают такую проблему. Ну вот есть такая сложность. Лечить ДРИП-синдром нужно у лор-врача. Но если не эти 3 частые болезни, что может еще стоять за длительным непродуктивным кашлем? Иногда приходится прибегать к более инвазивным методам диагностики, таким как бронхоскопия, потому что иногда мы там находим совершенно неожиданные обстоятельства. В моей практике было несколько случаев, когда пациент поперхивался мелкой рыбной косточкой, забывал об этом, а через какое-то время у него развивался кашель. Из-за того, что косточка втыкалась в слизистую оболочку, обрастала грануляциями, и постоянное раздражение воздухоносных путей приводило к вот такому длительному надсадному настойчивому кашлю. Никакими другими способами, кроме как бронхоскопии, выявить такую патологию невозможно. Бывают и другие, более редкие болезни, но это уже вопрос персонального обсуждения. Но вот сделали мы все, что можно, и не находим причину. И это отнюдь не редкая клиническая ситуация. Могу вам сказать, что вот на моих приемах, как минимум 1 из 10 пациентов приходит с таким кашлем. Он обследован весь, с головы до ног. Все, что возможно, сделано, и все, что нужно, и все, что не нужно. Причина кашля непонятна. И это ситуация, которая порой заводит врача в тупик, если он не знает того, что есть и нелегочные причины кашля, и не связанные с рефлюксом, и не связанные с раздражением верхних дыхательных путей, а есть тот кашель, который обусловлен просто более высокой чувствительностью кашлевых рецепторов либо кашлевого центра. Это более чувствительные люди. Это кашель, который вызывается теми раздражителями, которые у обычного человека кашель не вызывают. Вот так же, как есть более чувствительные к боли люди, у которых низкий болевой порог. Вот так же есть и склонные к кашлю. Это кашель носит название психогенного кашля. Хотя это не всегда завязано чисто на психику, тем не менее это особая группа больных. Как правило, это молодые люди, чаще женщины, либо дети с чрезмерными нагрузками, либо такие вот мужчины, творческие натуры, весьма чувствительные, имеющие хронические стрессовые ситуации. Вот эти пациенты как раз и являются наиболее типичными, у которых психогенный кашель может развиться, как правило, после какого-то события жизненного, которое не нашло полного разрешения. Лечить таких больных очень непросто, потому что те методы, которые используют неврологи, а порой и психиатры, назначая транквилизаторы, назначая антидепрессанты, чаще всего не работают. И по моему опыту, более эффективна та медицина, которая, может быть, не имеет таких серьезных доказательств, как обычная фармакология, но, тем не менее, она может помочь. Эта медицина, используя холистические методы, такие как рефлексотерапия, гомеопатия, суггестивное воздействие, гипноз. И вот порой только прибегая к такого рода терапии, можно добиться эффективного результата. Но, конечно, пациент должен четко осознавать, что у него нет какой-то серьезной болезни, потому что вот эта тревога, которая у таких больных часто имеет место, она очень мешает выздоровлению. В любом случае, если у вас длительный кашель, если причину невозможно понять, если она не лежит на поверхности, вам нужно обращаться к опытному специалисту.